Я вам скажу, что и материально-техническая база э, самого клуба, и стадион Ворского, сегодня называется имени Бутовского, все это, конечно же, нужно было ремонтировать, нужно было делать обязательно туда финансовые вливания. Что мы, в принципе, и делали. Я сегодня могу сказать, что не удалось сделать. Не удалось, конечно же, построить современную базу, потому что 4 года назад эта база еще представляла себе определенную ценность. Сегодня я вижу, что нам нужно туда еще очень, очень хорошо поработать, туда вложить определенную сумму денег, для того, чтобы эта база, тем более, она сегодня расплатывается как резервная для Евро-2012, для тренировки команд, которые будут сборной какой-то страны. Вот поэтому эти все вопросы мы будем очень жестко держать на контроле, будем готовиться так, чтобы эта база соответствовала стандартам. Отдельно скажу по стадиону. Конечно же, стадион социалистических построек – это Стадион, 25 тысяч округленно вмещает зрителей. Конечно же, он не чисто футбольный, конечно же, у него нет еще, не накрыты еще места, как там по требованиям Федерации футбола, по требованиям ИФА, должны быть крытые места для просмотров. Но мы сделали очень много на этом стадионе. Я вам скажу, что любое, наверное... Театр начинается с вешалки, да, воинская часть, КПП. Вот мы, там, мы начали с того, что сделали там, э, все необходимое для футболистов. Это раздевалки, это э, коридоры, это туалеты для зрителей. Э, ну, смогли в обновить сидения. Вот. Ну и, конечно же, самое тяжелое – это было поле. Вот, поле у нас уже тоже имеет лет, лет и лет. Вот я думаю, что в ближайшее время его тоже придется перестилать. На сегодняшний день это поле соответствует всем стандартам и, в общем-то, всегда получает уверенно отличные, хорошие оценки. Конечно, бы хотелось, чтобы на стадионе стадион был такой, как Днепропетровский. Конечно, из этого уже стадиона не сделаешь, как минимум, да. Вот мы поставили красивое табло самое современное, мы потихоньку вкладываем, вкладываем, вкладываем и доводим этот стадион до определенных кондиций, когда он будет соответствовать всем нормам. Но, как вы знаете, Ворскла вышла в Лигу Европы играть, и мы, естественно, тоже принимали комиссию УЕФА нам показали недостатки. Но я вам скажу, что при всем том, сколько недостатков у нас, я скажу, эта комиссия была приятно удивлена состоянием стадиона, состоянием газона, состоянием раздевалок тренерских. Вот. Ну а для масс-медиа мы постараемся сделать так, чтобы они себя чувствовали там комфортно. еще до стадиона, вот такое питание. Стадион наложите мисту? Да, на сегодняшний день стадион принадлежит городу, хотя там были судебные распри. Вы хотели забрать? Не-не-не, ни в коем случае. Вы знаете, мы стараемся уходить от всяких скандалов. Когда-то этот стадион в своей там бытности принадлежал областному комитету профсоюзов. Потом он был передан городу, ну там вроде бы как главный профсоюзный деятель не согласен был с этим, и у них шли определенные судебные тяжбы. Но на сегодня до юра я знаю точно, что стадион принадлежит городу, вот, но находится в постоянном пользовании футбольного клубе. Это долгостроковая аренда? Без строкового. Безстроково, да. тобто довічне якесь ну, да. ну, Поки на сьогоднішній день він у нас знаходиться в постійному користуванні. Ну, а як плануєте надалі? Чи може новий будувати, чи цей? Питання, воно нетривіальне, тому що якщо розібратися, у нас так, начебто і чимало клубів, і стадіонів вистачає, які гірші, які краще. Якщо що, розібратися, у Дніпра і стадіон, ось у Донецького шахтаря саме клубний буде стадіон, усі інші належать містам. І це може створювати проблеми. Ви знаєте, що у нас багато що залежить від політики, поки свій мер все добре, перейшов іншим, може вигнати і сказати геть, геть, друзі. Ну, я скажу, знаю амбіції нашого почетного президента. він не буде довго терпіти, що стадіон. или принадлежал городу, или мы, или Ворскла находилась без стадиона. Я вам скажу, конечно же, при сегодняшней ситуации, когда экономический кризис сказался на всех структурах бизнеса, на предприятиях, производствах, которые в нашей системе очень много, вот у нас было в планах и сделать красивую базу подготовки футболистов, и, конечно же, решать вопрос со стадионом. Потому что, я вам скажу, год после того, как я стал президентом Ворсклы, Год Через год мне уже была поставлена задача искать землю под строительство нового стадиона. И поверьте, мы, бы, мы эту работу и будем продолжать дальше. Вот. И я уверен, что он от своих планов не откажется, но ну, а я сделаю все. Нема возможно. пока земли? Нет, мы пока это, и это, не сделали, потому что если у нас, как говорится, время чем наступит, появится земля и все остальное. Ну, вот тут это в Киеве. <laughs> Важко землю найти. Полтаве выявляется Полтаве немножко попроще, я вам скажу. Ну, вот здесь тоже может ведь пойти двумя путями. Можно, как в Харькове, сломать старый, построить на месте старого новый. Можно просто построить с нуля. Я лично убежден в том, потому что я не только занимаюсь футболом, но еще и руководил 9 лет предприятием, то все-таки легче построить новое, чем перестраивать старое, как, как по мне. А Поэтому... Реконструкция – это всегда дорого и всегда неудобно. Всегда появляется какие то масса проблем, которые ну, не решаются сейчас. Ну, условно говоря, одну стенку построил, вторая упала. Надо ее потом разобрать, поставить ту, и, в общем-то, создается масса неудобств. Наверное, лучше все сгорнуть и выстроить новый красивый стадион, как это сделано. Уже есть такие примеры, и я думаю, что мы, наверное, пойдем таким путем. А вы сказали 25 тысяч в еще стадион. Сколько вы продаете абонементов? Вот на цей сезон. О, ну, это, это отдельная тема. Отдельная тема. Еще дорогие? Не-не-не. от не, не. <laughs> 10 до 25 гривен. Да, да. Билеты недорогие. Я бы хотел сказать сегодня о посещаемости стадиона, не столько о стоимости билетов. Потому что билеты были 5 гривен на 10. Вот это сейчас там, в связи с инфляцией немножко подняли цены. Но я вам скажу, когда команда, в общем-то, я же не волшебник тоже. И придя в команду, команда тоже три года болталась по задворкам, и поверьте, мне было, я всегда еще говорил, боже, ну что мне не хватает? Ведь вроде бы бизнес, все нормально. Но вот связался с этим футболом. Теперь, не знаю, не сплю ночами, потому что надо сохранить команду. Мы же занимали там и 13 место, и 14 там и 10-е. В, в зоне вылета мы да, постоянно боролись за выживание. И когда оставались в высшей лиге, это был праздник сравнив <laughs> победы в Кубке Украины. Но это я <laughs> шучу сегодня. Поэтому если говорить сегодня о зрителях, которые ходят на стадион, вот я бы очень хотел, чтобы болельщик Полтавский все-таки был более активным. Мы делаем все для популяризации футбола в Полтаве. В Полтаве любят футбол. Полтавские болельщики преданы Ворскле. Этому было подтверждение и в последние матчи. Но я вам скажу, болельщиков заметно прибавилось в связи с тем, что Ворскла стала показывать достойную игру. Вот я думаю, что нам удастся сделать так, чтобы стадион Ворскла был заполнен. В моей убытности стадион Ворскла был заполнен один раз практически на 100%. Знаете, когда в прошлом году мы проводили матч за Суперкубок Украины между Динамо киева и Шахтером. И вот тогда стадион, болельщики «Динамо Киев», болельщики, шахтеры, полтолчане пришли. У нас практически было 25 тысяч людей на стадионе. Это незабываемое зрелище. Вот я буду считать, что я выполнил свой долг, когда на стадион будут ходить. Полный стадион, полный стадион будет людей. То есть суперкубок, какие вы загадали в Полтаве,